Вітаємо вас, шановні друзі. Ви на хвилі телеканалу Миколаїв. В ефірі програма розмова на тему. В студії вітаю вас, я, Нелі Толмач, і хочу привітати усіх, хто святкує Великдень Христос Воскрес, друзі. Нехай ці світлі дні засяють тільки добром, любов'ю, красою, тому що навколо дійсно краса. А ще сьогодні ми поговоримо про красу мистецтва, яку представляють, знаєте, носії культури трошечки іншої, яка різниця від нашої української, але те, що насичує південь України своїм колоритом, сьогодні до нас завітали гості з Миколаївської асоціації корейців Інна та Вікторія. Пак. Вони ж дует Санні Пак. Я вітаю вас, дівчатка. Христос Воскрес! Боїстина воскрес! Я дякую, що ви сьогодні з нами. Ви такі гарні і готові поділитися з нами своїм баченням. Святкових днів і взагалі своєю творчістю. Між тим, якщо ми говоримо про асоціацію корейців, як зустріли свята? Праздник. Коли, да, праздник ми зустрічали на природі, як, як, это, як би, вот. как у всіх, это как красили яйця, Традиции празднования Пасхи отличаются чем-то от наших, украинских? Или все, в принципе, знаете, оно у нас такое э, общее? Ну, и ходьба в церковь и отличается немного, потому что в православной вере ставят свечу э, и молятся. В, э, в Еванг... евангелии христианской немножко по-другому. То есть мы приходим в церковь, мы славим Бога, там проводится прославление, пастор говорит слово – и мы все принимаем духовную пищу. Эм, вот. как, а, а какова эта пища? Вот как духовная пища, как вы ее называете? Дух... Что это? Духовная пища это та пища, в которой помолился над ней. Угу. То есть это могут быть разные пища. Освященная, да? Да, благословленная. Пища. Благословленная. Да, благословленная. Да, Девочки, насколько э, важны вот эти э, пасхальные праздники для вас? лично, для ваших семей, для ассоциации в целом. Насколько вы ждете и насколько действительно благословенны эти дни, потому что мы ждем все прихода Пасхи как чего-то особенного. Это дни, которые вносят в наши будни свет, радость. Как вы встречаете их, как вы готовитесь к празднованию? Ну, вот мы как христиане, мы очень, очень серьезно подходим к этому празднику, тщательно готовимся, потому что для нас этот праздник, как в первую очередь для для людей духовных, это Иисус Христос воскрес, вот как говорят, встречают друг mm -hmm. друга, потому что это иногда очень печально, потому некоторые люди как бы они празднуют, но не понимают, не осознают глубоко в сердце, что этот праздник значит. Вот для нас этот праздник очень многое Значит, он очень ценен в первую очередь. Если брать в ракурсе вообще празднования духовных каких-то особых дней, какие еще праздники вы в своем календаре особо чтите, кроме Пасхи, например? А вообще, ну, мое мнение таково, что вот Виктория правильно сказала, то что люди ходят в церковь вот, на Пасху, они как бы ходят, и даже не понимая, почему ходят. Для нас, как бы, большой день, я бы сказала, это каждое воскресенье. Угу. То есть, для христиан, именно, которые понимают, почему они приходят в церковь, Для чего они приходят сюда, чтобы они осознанно понимали, что Бог умер, он отдал сына своего единородного, ну, за наши грехи. То есть каждое воскресенье для нас это большой праздник. Угу. Как символ, да, вот этой да, самой Пасхи. Ну и сейчас и вас, дорогие гости, и вас, ну, не друзья, хочу запросити помандрувати невеличким таким екскурсом в саму асоціацію кореців і переглянути взагалі, як живуть ці люди і чим насичені їх і будні, і свята. Давайте подивимося. Ми говоримо про будні і свята Миколаївської асоціації корейців. І у нас у гостях дуже красиві дві дівчинки, сестрички. У нас Інна і Вікторія Пак. Дівчатка, я рада тому, що, ось переглядаючи ці фото, просто неймовірне насичення молоддю. Насправді багато молоді в асоціації? Чи це лише ось так фото вийшло, що саме молодь представлена більше у слайдах? У нас, да, у нас много молодежи, все в чем-то в чем задействованы на, на какие-то праздники особенные мы вместе собираемся очень сплоченно это все происходит готовимся как можно объяснить что действительно интересно молодежи работать вот в этом направлении потому что сегодня у молодежи очень много вариаций для развития собственно говоря и учеба какие-то хобби какие-то спортивные направления если мы говорим о национальной культуре вот что вас лично привлекает в работе ассоциации? Ну, вот мы, например, дуэт Санипак. Пак, наша, как бы, цель, это вот мы исполняем, как бы, каверы, каверы песни, то есть мы поем э, песни э, знаменитых исполнителей. Корейских. Вот. Корейских да, исполнителей. Корей. Обязательно. На каком языке? Соответственно на корейском. На корейском да? Так, понятно. Как родилась идея создания этого дуэта и что вас связывает вообще с музыкой? Потому что заявить себя в составе дуэта это, знаете, так серьезно и ответственно, потому что качество должно быть прежде всего. Ну, я вот, например, с детства занимаюсь музыкой, училась в музыкальной школе по классу фортепиано, вот. Ну, mm -hmm. мы еще поем в группе прославления в церкви, поэтому как бы пение это как бы наше, и мы вот решили с Викторией, мы учимся в институте Саджон, это в Николаеве, в городе Николаев, э, и вот нас попросили выступить с корейской песней, и мы вот с Викой готовились, очень много готовились, нам было очень тяжело вначале, ну, было тяжело некоторые выговорить, выговорить слова, и поэтому... Вот. Девочки, но в семьях своих вы разговариваете на каком языке? Вот дома? На русском. На русском. Когда стали изучать корейский язык, с чего вот лучше начать изучение культуры? Потому что языковая, язык это основное представление, можно сказать, любой культуры, правда? И вот если мы говорим о корейском языке, в чем сложность изучения и что надо сделать для того, чтобы действительно понять философию языка и чтобы действительно выучить его? для начала, наверное, нужно как задание любого преподавателя – это заинтересовать ученика в изучении этого языка, например, какими-то особенностями культуры нашей. Где происходит изучение? Где вы изучаете язык? Изучаемый язык в институте Седжонг. Он находится на базе, на базе чего? На базе нашей. Университета в Могелянке, где мы учимся. Дечки, преподаватель действительно литературный язык предлагает вам, или это уже адаптированная форма для нас, русскоязычных, например? Это литературный язык, специальный преподаватель приехал с Южной Кореи вот, для того, чтобы распространять культуру и для тех, кому нравится корейская культура и корейский язык, чтобы обучать этому людей. Вы были когда-нибудь в Корее? И действительно, можно ли понять язык, если получать образовательную базу здесь у нас? Ну, Виктория была в Корее. Да, я была в Корее, но мне тогда было лет 10. Так. А, вот. Родители, я так понимаю, что повезли, да? Нет, нет? нет мы ездили сами, по программе специальной. Вот. Но я думаю, что любого человека, если поместить в какую-то страну, где находятся люди, которые говорят на языке, который ему присущи, то все равно в любом случае ты как-то тоже втягиваешься в это, и язык учить намного легче. Конечно, это языковая среда. Это то, что дает настроение, эмоции. И в принципе, мне кажется, в любу, среди любых людей можно все-таки найти общий язык. Было бы желание, правда? Да, Языком жестов, не жестов, неважно. Были бы до, добрые люди рядом и было бы желание услышать то, что говорит другой человек. А как давно ваши семьи здесь вот поселились у нас на юге Украины? Вот. Э, наши семьи очень давно здесь. Очень давно. Еще я бабушки и да, бабушки, бабушки и дедушки. То есть вы наши, вы украинские да. корейцы, <свят> и вы, девочки, родились здесь уже, да, да в Николаеве? Когда, вот, например, ты посетила Корею, что прежде всего тебе бросилось в глаза? Вот что определяет культуру этих людей прежде всего, как ты считаешь? Наверное, это. Да красивая природа очень потому что Корея славится своими пейзажами конечно экзотическими да, картины это фотографии очень знаменитые сады там очень большие здания архитектурные исторические которые ну, очень интересные вот. сегодня чем вы занимаетесь где вы учитесь какую профессию вы осваиваете мы учимся в институте Могилянка. я учусь на экономиста а Виктория на филолога ну, я свое будущее представляю, ну, как экономист, я очень хочу работать в Южной Корее. То есть моя цель, э, ну, пока я здесь закончу учебу, я хочу работать, учиться, познавать чему-то новому, новому именно в Южной Корее. Понятно. А ты, Виктория? Ну, я тоже, наверное, скорее всего, планирую переехать. А филология а, какого южный... направления? А, английский, испанский. Да. Языки. Понятно. А, да. И Все -таки... будущее. Все-таки я, наверное, перееду в Корею в будущем. Потому что это очень перспективная страна. Девочки, а как ваши родители вот реагируют на то, что вы такие две красивые девчонки и взращивали, учили родители? И вот в будущее вы все-таки не в этой стране видите, а там в Корее? Они приветствуют это ваше желание? Или как, как вот? Ну, скорее да, чем нет, потому что это все-таки наша историческая родина, как-никак? И все-таки хочется. Себно Родители да. нас поддерживают в этом плане, потому что они сами хотели бы побывать на своей исторической родине, просто сейчас они загружены работой и не могут себе позволить тоже поехать, но поэтому они поддерживают нас всеми усилиями, чтобы мы побывали там, учились там, жили там. Это очень важно сегодня возрождать свои корни, знать, понимать то, чем живет сегодня человек. Это является продолжением чего-то. И когда замыкается цепь, замыкается вот этот вот круг жизненный, когда человек обретает то, откуда вот исконное, это так важно. И прекрасно, что именно вот сегодня в нашем эфире, возможно, и рождается, знаете, вот то направление, которое дает зацикленность в определенном смысле. Девочки, поскольку мы сегодня представляем да. ваше творчество, конечно, бы хотелось, чтобы для наших зрителей вы исполнили песню. Что бы мы сегодня будем слушать? Да, Эта песня называется Lonely на английском, знаменитой группы в Корее. Тунэван. Да, это знаменитая группа, и мы исполняем их песню. Так, мы будем слушать песню на корейском языке. Да, на корейском. Пожалуйста. Да. 아마 날 죽도록 미워하게 되고 내게 진까지 하도 듣는 말 모두 들은 말이 아니야 나도 돈내버린 내가 낯설기만 해

주비했네봐 이별을 자리주고 싶었는데 하늘사람 앞에서는 왜 이렇게 한없이 차고진거 외로운지 너무 착한 놈데 Большое, девочки. Знаете, прежде всего хочу отметить, что вы очень нежная в своем звучании, в том, что вы предлагаете людям искренне свое состояние души, свои вот помыслы. А сами, как вы отбираете свою репертуарную палитру? О чем вы заявляете своему зрителю и слушателю? О чем ваши песни? Ну, большинство наших песен, которые мы выбираем, это про любовь. Вообще, как бы корейская музыка, она основана о любви ну, о одинокой любви, счастливой, ну, в целом о любви. И мы подбираем свою песню вот о любви, чтобы как бы показать людям, что вот корейская песня — это искренняя песня, чтобы это тронуло их частичку души. Сегодня, знаете, наш мир очень разноплановый. И понятие любви, оно тоже, знаете, так вот трансмутируется. Как вы понимаете, что сегодня формирует вот понятие любви, чувство любви современников наших? Потому что разные мы, и по-разному это воспринимаем, даже разная возрастная категория по-разному. Что формирует сегодня понятие любви, если мы говорим в общечеловеческих ракурсах? Ну, прежде всего, наверное, это уважение друг к другу, к родственникам, к мамам, к папам, уважение проявлять, это очень важно. Это идет от семьи прежде всего, или это социум диктует? Это диктует общество наше? Как вы понимаете, как это, например, у вас происходит? У нас любовь, скорее всего, духовная. Прежде всего, мы возвышаем Бога. Ну, для нас это на первом месте стоит любовь Бога. То есть какие-то духовные ценности, они формируют как бы дальнейшее. Да существование, наверное, человека в целом. Вы сегодня ну, представляете молодежь, да? Если говорить о духовном направлении, почему это вам стало интересно в какой-то момент? Потому что духовный поиск, он, в принципе, не имеет границ и просторов, и временных каких-то цензов. Нет, этого нет. Между тем, ваш духовный поиск, с чего начался? Это прежде всего позиция взрослых была? Ну, это с самого начала, наверное, все заложилось с детства. Наши бабушки, дедушки и родители тоже, все ходили в церковь, верили в Бога. Вот, и как-то вот мы выросли на этом, и к нам действительно пришло осознание того, что это нужно, что нужно верить. Это помогает вам в жизни? Да, да нам очень сильно помогает. В каких формах это происходит? Потому что, понимаете, сегодня действительно время особенное, сегодня очень много религиозных направлений, течений, философских направлений. В принципе, особенно для молодежи вариаций для развития внутреннего своего составляющего бесконечное множество. Тем не менее, если говорить о вашем опыте, вот непосредственно человеческом, вы молоденькие девочки, лет 20, да? скажем так, Насколько духовный поиск помогает вам в жизни в каждом дне, в общении со сверстниками, в общении с противоположным полом? То есть нам, как, как вам объяснить сейчас… Почему я это спрашиваю? Потому что каждый день он наполнен какими-то испытаниями, прежде всего, знаете, вот моральных каких-то наших основ. Быть или не быть, любить, не любить, ответить плохим или наоборот хорошим. Да? И если у человека, как вы говорите, с детства идут моральные основы, которые привиты родителями, вполне возможно, что вам сегодня как-то легче преодолевать какие-то трудности. Или, в принципе, вы даже, может быть, их и не замечаете? Нет. Ну, у нас... Трудности, конечно, есть. Есть, да. конечно, есть, да. Но вот эта духовная сфера, она помогает все равно любить друг друга, уважать друг друга, прежде всего уважать друг друга. Помогает не знаю, она расти помогает, то есть когда у человека есть какие-то определенные проблемы, которые ему тяжело справиться, и ему кажется, что вот никто не может ему помочь, и духовная сфера, она все равно помогает каждому человеку, верующий он, неверующий человек, Бог, он всегда будет рядом, и на жизненном пути он будет помогать как много друзей у вас с других, вот, например, национальных обществ, культурных обществ? Насколько вы общаетесь, насколько для вас это интересно? Ну, у нас много друзей. На самом деле это очень интересно, как бы познавать культуру друг друга, изучать какие-то слова на языках. Интересно. Вы пересекаетесь в рамках работы Совета национальных обществ или вы дружите уже как бы лично? И лично дружим, и в обществе а каких обществ у вас больше друзей? Кто ближе вам? Армения. Армения да, да, там очень хорошие детки и там наше знакомое украинское, знакомая, да, общество, украинское общество. Да, вы пересекаетесь на каких-то концертах. На концертах, и на концертах мы учимся, да, и учимся на университете. Да. Как бы. Девочки, как вы считаете, вот когда мы говорим о междунациональной дружбе и взаимопонимании друг друга, что должно быть в основе для того, чтобы в современном мире мы отошли от межнациональной розни, от каких-то склок, от каких-то выяснений, чего-то, кто главнее в этой жизни, да? Потому что, к сожалению, это время от времени проявляется. И каждый раз, можно сказать, мы обращаемся к вечным ценностям, может быть, мы говорим какие-то банально прописные истины, но они важны. Самое главное, что они каждый раз в определенное время как бы обновляются. Вот это время оно обновляет и обнажает, наверное, какие-то наши моральные непорядки. В чем основа дружбы и взаимопонимания? Наверное, прежде всего это уважение друг к другу, уважение к другим национальностям это очень важно. Она закладывается с детства, в принципе, как воспитали родители. От воспитания родителей тоже очень многое зависит. Сегодня вот в вашей среде, в молодежной, вы видите какие-то напряженные отношения, возможно, где-то непонимание, где-то неприятие? Ну, скорее всего, это происходит именно в духовной сфере, потому что большинство вот неведущих, которые не понимают, например, кто такой Бог, они не знают. И вот многие осуждают тебя, то, что ты не такой, как все, то есть ты там не делаешь плохие вещи, то есть ты не такой, как все, ты отличаешься от всех, и как-то вот может только вот такая вот сфера именно Немножко То есть чуть -чуть. религиозного направления да. в основном дает, но э, это как раз, наверное, э, тот момент, когда у человека есть право выбора да, и веры конечно. в том числе. И самое главное, что истинная вера, она дает э, все понимающие чувства любви друг к другу. Возможно, формы другие. Возможно, чуть-чуть акценты другие, но каждая вера. Мы сегодня все 26 минут практически проговорили, что это любовь, что это доверие, что это понимание. И если человек хочет, он услышит, правда? Тем более, что девочки, вот все, все наш, весь наш эфир, они улыбаются. Они улыбаются для вас, дорогие зрители, насколько они красивы, насколько они открыты для общения и взаимопонимания, что самое главное. Итак, вот дуэт, который вы представляете. Как вы видите развитие в будущем? Какие вы планы для себя ставите? Что бы вы хотели еще, возможно, обновить? Возможно, качество звучания, возможно, техника? О чем работаете? На чем работаете сейчас? Мы работаем сейчас над новыми песнями, учим новые песни, хотим записать какой-то мини-альбом, возможно, да, чтобы распространять это все. Кто помогает вам в этом? Наша ассоциация. Да, а, очень сильно помогает нам Юн Людмила Сергеевна. Она очень помогает нам, открывает нам большие двери в ну, будущее. Ну, Спасибо большое людмила Сергеевне за это. У вас есть много на самом деле взрослых наставников, которые помогают и которые дают вам возможность развиваться. Это очень важно сегодня. Между тем, для себя какие критерии вы прежде всего ставите в творчестве? Что для вас важно? Какое должно быть творчество, творчество должно быть для того, чтобы вас услышали и для того, чтобы вас приняли? Мы делаем ставку, наверное, на искренность, потому что это действительно очень важно. Э -э наши песни, мы хотим, чтобы они действительно трогали сердца э -э людей. Это очень важно на самом деле, потому что каков посыл такой возврат. И представляете, если на самом деле вас услышат, а я знаю, что вас любят за вашу нежность, за вашу искренность, и вот это же возвращается. А самое главное, что вы наполняете это пространство добром, любовью и искренностью. То, что, собственно говоря, прорастает и создает вот это... І знаєте, це наступна сторінка нашого життя. Я дуже вдячна вам, що ви були сьогодні з нами. Хочу побажати вам творчого розвитку, цікавих проєктів. Приходьте до нас, розказуйте. Дякую велике. Дякую вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма розмова на тему. Я Nail Little дуже дякую всім, хто був з нами. Я хочу побажати всім вам миру, добра, краси. Насолоджуйтеся цим життям, адже дійсно воно прекрасне. І дивіться телеканал Миколаїв. До зустрічі в ефірі. Thank you.